Чебатуха, чебатуха, девки пляшут, век чепуха, каблучок точеный, разговор ученый. Чебатуха, чебатуха, девки пляшут, век чепуха, каблучок точеный, разговор ученый. Ух ты! Ну и мы также видим фигуристов, как мы сказали, которые приехали сюда, на остров Сахалин, из Москвы, из Санкт-Петербурга. Вот так вот умеют и на обычных классических коньках, и на этих огромных. Поди попробуй, так, сделай. Но повторять не рекомендую, но это очень красиво. Точеный, разговор ученый. Ой, дождали масляной 7 недель, осталось от масляной один день, один день. Ой, масленица весело гуляла, блинов напекла, песня играла. Ой, масленица весело гуляла, блинов напекла, песня играла. Ну и сейчас композиция звучит «Матушка Россия» в исполнении Государственного академического сибирского русского народного хора.
видели, что на экране была матушка Россия, просторы нашей необъятной земли и сколько всего. Да, действительно, иностранцы удивляются, вылетая из Москвы, скажем, на Сахалин. 8 часов летят, даже больше, и все одна страна. Это Россия, наша необъятная, наша многонациональная, наша колоритная Россия. Ну а сейчас мы переходим уже к следующему блоку. Блок, посвященный России, остался позади. Ну а теперь блок как бы современный. И современный мир – это динамика, развитие информации, технологический прогресс, стремительность в движении цели. Вот что характеризует новое время. Современный Сахалин – это территория прогресса и развития. Нефть, природный газ, рыболовство, добыча угля. Остров живет культурной жизнью, перенимая все современные тенденции в музыке, танцах, перформансе. Ну и, конечно же, мы с вами сейчас видим ледовую композицию, которая называется «Соло». Ну и вот ледовое шоу. Это жизнь, а жизнь – это дорога. Мы выбираем правильный путь. Вот ледовое шоу, о котором я только что говорил, сейчас как раз исполнили артисты фигурного катания. И, соответственно, вместе с ними в современной такой аранжировке реквием Моцарта исполнил на электроскрипке Хачатурян Сурен. Я только начинаю свой путь, мама. Ну и вот, собственно, сливочки, те, ради кого собралась большинство молодежи сегодня. Группа М-Бенд перед сахалинской аудиторией. Понимаю, в жизни все не так уж просто. Я понимаю, уже не детский возраст. Я знаю, жизнь довольно скоротечна, и наши будни, увы, не бесконечны. Я хоть и молод, уже немало повидал. Спасибо Богу за все, что мне сегодня дал. И пусть моя семья все реже собирается, я знаю точно, они все так же улыбаются. И пусть бывает туго, я знаю, нужно поднажать, собрать весь мусор, негатив, кулак его зажать и двигаться, чтобы узнать, что по ту сторону моста я только начал. Следующий пидстоп мечта. Подними глаза вверх, посмотри в небо, взлети туда, где ты до сих пор не был. Порой успех как призрак, его лишь нужно взять. Ты знаешь точно, сейчас не время ждать. Эй, подними глаза вверх, посмотри в небо, взлети туда, где ты до сих пор не был. Порой успех как призрак, его лишь нужно взять. Ты знаешь точно, сейчас не время ждать. Эй, чем выше меры, эй, тем больше веры, эй. И на душе так хорошо, что хочется кричать. Я верю, я уже совсем рядом. Я верю, я знаю, что мне надо. Мой путь мой, каким бы он ни был, я каждый день подхожу ближе к победе. И этот блеск
в глазах не так просто убрать. Ты знаешь, все получится, ведь главное начать. Подними глаза вверх, посмотри в небо, взлети туда, где ты до сих пор не был. Порой успех так близок, его лишь нужно взять. Ты знаешь точно, сейчас не время ждать. Эй, подними глаза вверх, посмотри в небо, взлети туда, где ты до сих пор не был. Порой успех так близок, его лишь нужно взять. Ты знаешь точно, сейчас не время ждать. Эй, меня так манит облаками небо, хочется прыгнуть высоко, взлететь. Взлететь туда, где до сих пор я не был. Взлететь туда и просто петь. Просто петь и петь о самом главном, о том, что важно, о том, что на душе. Я начал понимать это совсем недавно, и небо совсем рядом, небо так близко уже. Подними глаза вверх, посмотри в небо, взлети туда, где ты до сих пор не был. Порой успех так близок, его лишь нужно взять. Ты знаешь точно, сейчас не время ждать. Эй, подними глаза вверх, посмотри в небо, взлети туда, где ты до сих пор не был. Порой успех так близок, его лишь нужно взять. Ты знаешь точно, сейчас не время ждать. Эй! Ну а обрамляли эту музыкальную композицию, исполненную обладателями награды «Золотой граммофон» М-бенд, 4-кратные чемпионы мира по брейк-дансу. Это коллектив называется «Топ-9». Приятно находиться сразу на таком большом мероприятии. Ну, у нас, кстати, тоже свой есть ребенок Азии. Да, друзья, поэтому нам очень комфортно и по кайфу. Поехали дальше. Ну и нам тоже было по кайфу, как и по кайфу было молодежным коллективам Южно-Сахалинска, которые также принимали участие в этом перформансе. Окей, я снова был неправ, а ты решила верно, наверное. И мне не стоит больше ждать никаких чудес. Но я перед тобой стою, и непонятно, что я просто не могу уйти, я тебя люблю сильно. Она вернется, она мне ночью заменяет солнце. Она услышит, она заплачет, и я надену ей кольцо на пальчик, и я надену ей кольцо на пальчик. Один мой друг мне дал совет: поищи другую, такую. Вечной любви на свете нет, и твоя пройдет, и твоя пройдет. А я в ответ ему молчу, а я убить его хочу. Любую боль перетерплю, ведь я тебя люблю сильно. Она вернется, она мне ночью заменяет солнце. Она услышит, она заплачет, и я надену ей кольцо на пальчик. Она вернется, она мне ночью заменяет солнце. Она услышит, она заплачет, и я надену ей кольцо на пальчик, и я надену ей кольцо на пальчик. Она вернется, по-другому быть не может, нет. Она ведь придает моему полумраку свет. Мы столько с ней видали, пошумим и поскандалим, но мы с одного медала два
два ребра одной медали. Я буду ждать, как отсечь на свою Пенелопу. Неважно, сколько я люблю, а значит нет стопа. Она услышит, мне поверит, и она простит. Она вернется, и кольцо на пальце заблестит. Она вернется, она вернется. Она мне ночью заменяет солнце. Она услышит, она заплачет, и я надену ей кольцо на пальчик. Она вернется, она вернется. Она мне ночью заменяет солнце. Она услышит, она заплачет, и я надену ей кольцо на пальчик. И я надену ей кольцо на пальчик. Спасибо! Спасибо, друзья! Ну а сейчас на сцену выходит Анна Филипчук, победительница детского Евровидения Россия-2018 с композицией «Непобедимы». Так, как надо, не торопись. Ты можешь быть кем захочешь, придумывать свой сюжет. В конце самой долгой ночи будет рассвет. И если темнеет небо, мы будем вдвоем стоять под зонтом на первых же лучах солнца. Подарит тепло и веру в добро. Просто слушай сердце, просто будь собой. Это наше время, знай, мы непобедимы. Посмотри над нами, миллионы звезд. Загадай желание, знай, мы непобедимы. Вместе мы сильней, открой глаза, иди смелей к мечте своей. Не сдавайся, все в твоих руках, преграды нет, лети на свет, мы непобедимы. We're keeping the planet spinning, we're ready to cross the line. It's time to release your feelings, wake up and shine. Don't listen to all those whispers that tell you what's wrong or right. There's more than a million reasons to love this life. If you ever feel so lonely, so empty and cold, it's me you can go. This moment is one and only. Whatever they say, can go either way. If we stay together, we're unbreakable. Through the rain and thunder, we'll fly. No one can stop us. If we stay together, we're unbreakable. Through the snow that falling, we'll run. No one can stop us. Magic in the air, I see it clear. Can you believe? Can you believe? Stronger every day, unbreakable. Because you live, because you live. No one can stop us. Огонь игр, зажженный на родине игр в Якутии, в национальном природном парке Ленские столбы, прибывает на стадион «Спартак». The flame of the games was lit in the homeland of the games in Yakutia, in the Lena-Pilos National Park. Now it is arriving at Spartak Stadium. Факел с огнем игр
вносят хранители огня. В течение 50 дней они преодолели более 3612 километров. 370 факелоносцев пронесли огонь в 29 населенных пунктах. The flame of the games is carried by the torchkeeper. Within 50 days, they covered over 3,600 kilometers. 370 torchbearers carried the flame across 29 communities. Крузенштерн, Невельской и Лаперус въезжают сюда, вплывают, я бы сказала, на этом замечательном корабле. Это знаковые люди для Сахалина, это первооткрыватели. Иван Федорович Крузенштерн, при рождении Адам Иоганн фон Крузенштерн. В 1805 году российское судно «Надежда» под командованием этого русского мореплавателя исследовало большую часть побережья Сахалина. Однако обойти Сахалин кругом не удалось. И это удалось экспедиции Геннадия Ивановича Невельского. Именно он определил, именно его экспедиция, что Сахалин это остров, а не полуостров. «Спартак» огонь первых зимних международных спортивных игр «Дети Азии». Attention! The flame of the first winter Children of Asia International Sports Games is entering the stadium. Ну и, конечно же, то, что мы поем всегда с далекого пролива Лаперуза. Жан-Франсуа де Галло Лаперуз, знаменитый французский мореплаватель, экспедицией которой он руководил, был открыт пролив длиной 101 километр. Роман Трубецкой, мастер спорта России по легкой атлетике, победитель и призер летних международных спортивных игр «Дети Азии» 2004 года. Рекордсмен Европы в эстафетном беге 2008 года, город Южно-Сахалинск. The torch is carried by Roman Trubetskoy from Yuzhno-Sahalinsk, Master of Sports in Athletics, prize winner of the Summer Children of Asia Games 2004, the holder of European relay race record of 2008. Карина Глебова, мастер спорта России, участник летних международных спортивных игр «Дети Азии» 2008 года, призер первенства России, город Южно-Сахалинск. Карина Глебова from Yuzhno-Sahalinsk, Master of Sports of Russia, participant of the Summer Children of Asia Games in 2008, Russian Championship prize winner. Ильяс Нургалиев, кандидат в мастера спорта по легкой атлетике, призер первенства России, многократный победитель и призер Дальневосточного федерального округа, город Южно-Сахалинск. Ильяс Нургалиев from Yuzhno-Sahalinsk, candidate Master of Sports in Athletics, Russian Championship prize winner, multiple times champion of the Far Eastern Federal District. Огонь
первых зимних международных спортивных игр «Дети Азии» принимает Михаил Ефимович Кройт, заслуженный тренер России, ветеран спорта, педагог, тренер по лыжным гонкам школы зимних видов спорта. Подготовил 28 мастеров спорта СССР и России. Среди его учеников мастера спорта международного класса, победители и призеры чемпионатов СССР. The flame of the first Winter Children of Asia International Sports Games is handed to Mikhail Kroit, honored coach of Russia, a sports veteran, teacher, ski coach of the Winter Sports School, who trained 28 masters of sports of the USSR and Russia. Among his students are world-class athletes and prize winners of the USSR Championships. Огонь принимает Юрий Чимадуров, мастер спорта России по сноуборду, обладатель Кубка России 2013 года, обладатель премии «Открытие года» в рамках Russian Snowboard Awards, посол первых зимних международных спортивных игр «Дети Азии». The flame is handed to Yuri Chimadurov, Master of Sports of Russia in Snowboard, winner of the Russian Cup in 2013, Russian Snowboard Awards winner as Discovery of the Year, Ambassador of the first Winter Children of Asia International Sports Games. Факел зажигает Александр Баженов, мастер спорта России, член сборной России по прыжкам на лыжах с трамплина, серебряный призер России, чемпион Всемирной зимней универсиады 2017 года. The torch is lit by Alexander Bazenov, Master of Sports of Russia, member of the Russian national ski jumping team, silver medalist of Russia, champion of Winter Universiade 2017. Ну что ж, дорогие друзья, вот тот самый торжественный момент, за которым мы, собственно говоря, и собрались здесь. Вы у экранов телевизоров, мы, ваши комментаторы, также у монитора следим очень внимательно. И теперь этот огонь перемещается к той самой чаше. Эстафета была очень длительная, хорошая, красивая эстафета огня игр. Только вместо чаши у нас сейчас зажжется маяк. Это будет самая зрелищная, на самом деле, часть всего шоу, всей церемонии открытия. Вот, собственно, и салют уже наблюдают сейчас все участники, все зрители шоу. И вот загорается тот самый маяк. Главный символ Сахалина. Как же Сахалину без маяка? А это главный маяк, игр, который называется «Дети Азии». Напомню, что это первые международные зимние игры «Дети Азии». Вообще игры с большой историей, но... Международные спортивные игры «Дети Азии» объявляю открытыми! Ну что же, ура! Ура! Официальное объявление об открытии первых зимних международных игр «Дети Азии». Посмотрите, насколько было красочно. И главное, дорогие друзья, что имя заключительного, как говорят, мы последнего, но вообще в спорте не любят слово «последнее», но мы все-таки его здесь используем, последнего факелоносца Александра Баженова до последнего момента
держалась в секрете. Так всегда бывает на церемониях открытия, когда не только вы, дорогие друзья, но даже ваши комментаторы не знали, кто же будет этим заключительным. Вот оно, удачное слово для спорта, факелоносцем. И именно он поджигает этот маяк. Но огонь будет гореть на протяжении всех соревновательных дней, включая 16 число, когда будет уже происходить церемония закрытия игр. И это тоже будет торжественный момент, может быть, немножко грустный. А сейчас полное веселье, прекрасные открытые сердца, открытые души. Все еще впереди. Чаяние самих спортсменов. Все приехали сюда не только статистами, конечно же, такие тоже будут, не только участниками этих игр, но каждый спортсмен хочет завоевать награду этого престижного форума для того, чтобы привести в свою семью, в свою страну, для того, чтобы похвалиться. И, может быть, в какой-то стране именно с этой награды начнется развитие зимних видов спорта. Ну и мы напомним для тех, кто, возможно, не был с нами в начале, что в этих международных играх «Дети Азии» первых зимних примет участие 20 стран мира, именно 765 молодых спортсменов. Также приехали, конечно, их тренера, инструктора, руководители команд, судейский корпус, волонтеры, более 1000 человек. И, в принципе, очень много вообще людей подключено ко всему этому грандиозному, масштабному событию. Ну и остается, наверное, пожелать спортсменам удачи на предстоящих соревнованиях, предстоящих состязаниях, потому что им предстоит нелегкий путь, особенно тем, кто вообще не был знаком с зимними видами спорта, но в целом приехали представить свою страну, выступить за нее и показать, что вот есть мы такие ребята, которые хоть и не умеем, но готовы учиться, что-то делать, а не просто сидеть сложа руки. В целом, сами игры настроены не на какое-то состязание или соревнование, они должны олицетворять дружбу народов, а именно азиатских стран. Но все-таки это большая соревновательная программа и достаточно сильная спортивная составляющая этого проекта. И мы также, когда был парад спортсменов, говорили о том, что не все мастеровитые атлеты приехали сюда. Вот, например, представители Непала, это 4 легкоатлета, которые представляли летние виды спорта. И только 8 января впервые они встали на лыжи, встали на лыжню под руководством российских тренеров. И вот теперь они полноправные члены своей команды, которые будут представлять Непал на уже международной арене. И как бы ни сложились эти соревнования, в любом случае они приедут и уж точно будут делиться этими незабываемыми впечатлениями, этими эмоциями бури. Эмоции выльются на всех друзей. Они будут рассказывать, что такое этот Сахалин, что такое это Дети Азии, какая это красивая борьба. И, конечно же, когда они расскажут своим сверстникам, своим коллегам, те захотят принять участие уже в следующих играх. И прирастет вот это общество детей, поклонников зимних видов спорта. И также мы говорили по ходу трансляции, что есть идея у устроителей вообще этих игр, не только на Сахалине, а я имею в виду у руководства Международного комитета этих игр, проводить зимние соревнования с периодичностью раз в 2 года. Вот такая она востребованность. А это значит, что на следующих играх будет уже не 20, пусть 22, пусть 23 страны. Но главное, чтобы прирастали эти страны и становились в один ряд с участниками Сахалинского форума. Ну что ж, дорогие друзья, церемония открытия первых зимних международных игр «Дети Азии» подходит к концу, и нам осталось только с вами попрощаться. Для вас в течение всей трансляции работали комментатор острова Сахалин Артем Кан и заслуженный мастер спорта, серебряный призер Олимпийских игр Ольга Богословская.
Спасибо вам за внимание. И главное, дорогие друзья, приходите на спортивные арены, болейте за юных спортсменов, болейте всем своим сердцем, и они, конечно, вам ответят хорошими результатами. Встретимся на спортивных площадках. Нам было приятно для вас работать. Спасибо, до скорой встречи. Всего доброго.